Привет, добрые люди. Хочу показать, сейчас будет видео следующее сразу, я только приехал, и пока я то видео снимал с утра, сейчас вы это все увидите сами, у меня пришла мысль, что вам довести, что я хотел в этом видео показать, естественно. А хотел я в этом видео показать следующее. Меня спрашивают, вот эти присадки, которые я там заливал, сначала одни, которые в популярном видео, вот стоп-шум гидрокомпенсаторов, вот они мне в моем видео на первом месте. Я просто сам не ожидал, что это видео так вообще просто выстрелит. Я просто его снимал, ну просто так, как бы, так сказать. Просто его снимал. Вот год прошел, пусть просто канал еще молодой и не так сильно развит. И просто пишут многие комментарии, говорят, ну как чем закончилось, это все, кто пишет, это все бред, там, не бред. Следующее видео тоже, как бы сразу скажу, у меня оно, конечно, не на первом месте, но вот про кондиционер металла, вот SMT2 синтетический второго поколения, вот оно, как бы оно есть, видно его здесь, вот оно, SMT2. Тоже люди спрашивают, ну чем дело закончилось, там, как, что. Вот наглядный пример, сейчас я вам покажу про эти присадки. То есть сначала я воспользовался, как требует, вот этот вот шум гидрокомпенсаторов, заливал. Давайте начнем сначала. В один прекрасный день, у меня в машине пробег больше 200 тысяч километров, запускаю двигатель и начинает колбасить гидрокомпенсаторы. Тук-тук-тук-тук-тук. Ну, знаете, этот стук как бы. Но он как бы недолгий, там в течение 5 минут он закончился, как бы понятно. Но осадочек-то остался. Я думаю, что-то. И так с каждым днем все как бы больше и больше. Я поменял масло. Первые дни опять как бы там ничего. 1000 проехал опять. Тык-тык-тык-тык. Там 3-5 минут. И зимой, и летом. То есть это вот, я говорю сразу вариант, что и зимой, и летом. Там осенью, соответственно, весной. Все одно и то же. И тут я начал копаться, рыться, вот набрал. Это не реклама, ничего, я просто, ну мало ли, может кому-то это действительно тоже поможет. Я поехал в сервис, как вот люди рекомендуют, да надо поменять то и сюда. Объявили замены с деталями там года 2,5 назад. Объявили там в районе там 23, ну как они говорят, ну от 20, ну потом я так посчитал, там пока работа, пока запчасти, все равно там не меньше 20 на сегодняшний день выходит. Ну и тогда еще, когда как бы доллар там был этот 30, а сейчас-то вообще, наверное, там меньше 30, наверное, точно не будет. Вот. И думаю, ну как, ну есть же все-таки, хоть мы там как-то настраиваемся неправильно, вот, все-таки есть какие-то вражеские присадки, пусть так мы их назовем в кавычках, как бы, которые устраняют все это дело, хотя бы временно или там не временно, как на кратковременный случай. Думал, ну ладно, сейчас что-нибудь сделаю и машину продам. Но люблю, я не могу продать, уже вот 6-й год езжу. Все, мы к лету подходим, потом, ну не могу. Вот такая машина, 6 лет, хотя третий хозяин, вот такой автомобиль. Вот. И начал пыхтеть. Вот нашел я эту ликвимолию сначала. Там тоже 800 километров надо на этой ликвимоле проехать, то все, она очистится, потом свечи выкрутить, новые вставить, заодно там иридиевые свечи я уже новые поставил. И уже вот там ну, некоторые рекомендации, но это я прошел на своем опыте это как бы. И начал лить при замене масла вот эту вот как бы синтетику эту, кондиционер от металла. Почитал там все, там правильно некоторые люди говорят, что вот в отзывах, что надо лить, здесь ты налил мало, там что-то, а надо там чуть ли не 60 миллилитров на литр, там 300 грамм, правильно. Но это при первой, то есть сразу скажу. То есть первый раз надо, если объем двигателя, грубо сказать, 4 литра, то на каждый литр надо налить 60 грамм. 60 миллиграмм. То есть 60 миллиграмм это получается, ну да, почти 300, там 240, ну 300, там хуже не будет, как говорится. Вот. Это первый раз, когда. Потом уже, когда вот покатались, там, после замены масла, там, через 10 тысяч там, километров, там, сколько, 15 у кого там, какие там машины зазор. Я обычно езжу, сейчас и перешел давно уже где-то, 10 не катаюсь, 8,5. Ну, максимум 8,5, а так пытаюсь там, чтобы попасть там
8, 7,5, вот этот промежуток самый, с нашими пробками, грязью, пылью, то есть и так далее, то есть все равно это молотит движок, моточасы все равно бегают. Вот. Как раз все равно с моточасами она 10 как раз и подходит, может больше 10 тысяч километров. Соответственно, я уже вторую заливку делал, я уже там, сколько они там, уже вторичный, третичный там и так далее, там уже, естественно, уже льется там поменьше, как я вот залил. Правильно, вот так все и говорить. Поэтому сейчас смотрим видео, которое я с утра записал. Я, кстати, давно его хотел как-то снять, но то ли не допетривал, то ли было что-то другое снимать, то ли ушел, то ли лето так жара действовала. Вот я просто решил показать, как это на самом деле было у меня с утра. А теперь смотрим видео. Пишите комментарии также, спрашивайте, будем отвечать. Но думаю, на все вопросы эти вот данные процедуры, которые я до этого вам рассказал, у меня вот она решилась. Что будет зимой, не знаю. Вот за полгода, вот грубо сказать, или там, вернее, не за полгода, больше года. Зимой тоже я особо просто не ездил, на автомобиле он постоянно стоял. А зимой уже придется сейчас ездить часто, и тоже, наверное, скорее всего, напишите, тоже сниму, вот с утра запущу двигатель. Все как есть, без всякого обмана. У Сулеймана, да? Пока. Смотрим видео. Привет, люди добрые. Сейчас я выезжаю, машина стояла где-то. Вчера мы с сыном стреляли с пневматики. Сейчас все споры там идут. Там уже сколько там тысяч уже просмотрено по поводу присадки, которая там заливала в двигатель. Сейчас мы, кстати, вот машина стояла всю ночь и уже несколько дней. Все в реале. То есть при запуске двигателя раньше у меня клапана, там я говорил, что вопрос был о клапанах. То есть клапана сразу начинали там трепещать, дребезжать, и так далее. Сейчас я сразу... На улице, конечно, тепло. Вот сейчас я его так поставлю, потому что будет сразу слышно. Или как вот так поставить. Сейчас запуск сделаю и... То есть даже вот никакого нет там ту-ту-ту-ту-ту, цы-цы-цы-цы, ничего. Вот все вообще реальность. А, да, это, а то сейчас скажут, что... Вот, то есть никакая она не прогретая была. Все в пылище за несколько дней. Вот, то есть никакого нагревания нет. Сейчас позже, когда... Вот, то есть нету никаких ни цоканий. Все реально вообще, без обманов, без каких. Может быть, зимой при минусовой температуре, конечно, и будет. Мы опять же вернемся потом уже, когда будет не так тепло. Все-таки сегодня 24 августа. Вчера дождь лил опять, как всегда. Ну вот сколько вот уже работает, даже никаких действий. Ни цоканий, ни клоканий. Сейчас даже пущу. Фу, так немножко духовато. Ну, может, еще просто тепло, и поэтому многие скажут, естественно, когда тепло, может быть, так оно и будет как бы работать. Не знаю, ничего не могу сказать, но вот у меня нет как бы таких каких-то иллюзий там или что. Вот так оно как реально, так и есть. Я вам вот все показываю. Сейчас она будет нагреваться. Чек у меня все равно что-то начинает периодически гореть, когда я говорил уже полный бак вот налил. Я в видео там есть где-то. Начинает к серединочке опускаться, раз и тухнет. Не знаю, с чем это связано. Может, кто-то тоже напишет комментарии. Может, топливный насос, фильтр поменять. Хотя вроде менял. Так обычно бывает. Я поменяю воздушный фильтр. Тухнет как бы. Потом опять. Вот. Я вообще видео не выключаю. Вот все, вот работает даже. Никаких ни шорохов, ни... Хотя проехал уже я после замены масла
ну, 1006 точно. Вот скоро будет менять. Перешел на... Я решил, что где-то даже до 10 не буду. Ну, где-то 8, может быть, 8,5. Но, в принципе, вот и все. Опять же, опишем эту присадку. Там S2, да? Вот ее как бы работа, реальность. Вот начинает подниматься только стрелочка. Вот потихонечку нагревается. Вот она вверх начинает только расти. То есть она лежала вообще внизу. То есть это говорит о том, что двигатель был абсолютно холодный. То есть никаких, опять говорю, никаких звуков посторонних, ни шорохов, ни скрежета, ничего нет. Все, ладно, пока. Вот реально, как бы, чтобы вопросов не было. Я потом ссылку на первый, когда я заливал, тоже сделаю там ссылку, и видео будет вложено сейчас, что вот о чем идет речь, о каком видео. Или в начале, или как бы уже вот сейчас в конце. Все, пока. Подписывайся на канал.